Стригницы чистил он коня, а сам ворчал, сердясь не в меру. Занес же вражий дух меня на распроклятую квартиру. Здесь человека берегут, как на турецкой перестрелке. На силу щей пустых дадут, а уж не думай о горелке. Здесь на тебя, как лютый зверь, глядит хозяин, а с хозяйкой небось, не выманешь за дверь ее ни честью, ни нагайкой. То ли дело Киев, что за край? Валятся сами в рот галушки, вином хоть пару поддавай, а молодицы, молодушки, ей-ей не жаль отдать души за взгляд красотки чернобривы. Одним нехороши. А чем же? Расскажи, служил. Он стал крутить свой длинный ус и начал. Мол, ведь без обиды ты, хлопец, может быть, не трус, да глуп. А мы видали ли? Ну, слушай. Около Днепра стоял наш полк. Моя хозяйка была пригожа и добра, а муж-то помер, замечай-ка, вот с ней и подружился я. Живет согласно, так что любо прибью, Марусенька моя словечко не промолвит грубо, напьюсь, уложит и сама опохмелиться приготовит. Мигну, бывало, эй, кума, кума ничем не прикословит, кажись, о чем бы горевать, живи привольно. Да нет, я вздумал ревновать. Что делать, враг попутал, видно. Зачем бы ей стал думать я вставать до петухов, кто просит? Шалит Марусенька моя, куда ее лукавый носит? Я стал присматривать за ней. Раз я лежу, глаза прищуря, а ночь была тюрьмы, черней на дворе шумела буря, и слышу. Кумушка моя с печи тихохонько прыгнула, слегка обшарила меня, присела к печке, уголь сдула и свечку тонкую зажгла, да в уголок пошла со свечкой. Там с полки скляночку взяла и, сев на веник перед печкой, разделась до нога. Потом из склянки три раза хлебнула, и вдруг на венике верхом взвелась в трубу и улизнула. Эхэ, смекнул минуту я, кума-то, видно, басурманка. Из печки слез и вижу склянка, понюхал, кисло, что за дрянь. Плеснул я на пол, что за чудо, прыгнул в вас, за ним лакаль и оба в печь. Я вижу худо, лежу под лавкой дремлет кот. И на него я брызнул склянкой, как фыркнет, я брызг, и вот и он туда же за лоханкой. Я, ну, давай крапить во все углы, с плеча во что уж не попало, и все, горшки, скамьи, столы, марш-марш, все в печку поскакало. Ой, черт, подумал я, теперь и мы попробуем, и духом всю склянку выпил, верь, не верь. Но кверху вдруг взвелся я пухом, стремглав, лечу, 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 куда не помню, не знаю, лишь встречным звездочкам кричу «Пролей!» И на землю падаю, лежу гора, на той горе кипят котлы, поют, играют, и в мерзостной игре жида с лягушкой венчают. Я плюнул и сказать хотел, и вдруг бежит моя Маруся, домой, кто звал тебя, пострел, тебя съедят. Но я не струся, домой, да черта с два, почем мне знать дорогу, а вот страны, вот кочерга, садись и убирайся, окаянный. Чтоб я сел на кочергу, гусар присяжный. Ах ты, дура, или предался я врагу, или у тебя двойная шкура коня. На, дурень, вот и конь, и точно.
Конь передо мной скребет копытом, весь огонь дугой шея, хвост трубою. Садись. Вот сел я на коня, ищу уздечки. Нет уздечки. Как взвился, как понес меня. И очутились мы у печки. Гляжу, все так же. Сам же я сижу верхом, и подо мной не конь, а старый скамья. Вот что случается порой. И стал крутить свой длинный ус, припадя. Мол, ведь без обиды ты, хлопец, может быть, не трус, да глуп. А мы видали вид.